Так, и начался маршрут у нас на Горохомяк. Катюха, скажи привет. Это початок маршруту. Как тут прикольно. Короче, let's start. На горе я вам сниму еще видосик. Такая крутая лестница, конечно. Ну, дай бог, чтобы тут была лучше лестница. Так, Катюха, давай, взбирайся. Ух! И дурить колотит. Давай, давай, Катю. Давай. Ах, а тут пока взберешься, охренеть не встать. Ну, кроссовкам жопа. Я так скажу. Фу. Охренеть. Совсем чуть-чуть. Погнали на хомяка. Он нас ждет. Сколько там часов взб взбираться? Два, Ехал я этого хомяка. Фух. Катю, Ау. скажите свои первые впечатления. Пиздец. <свят> <свят> как ты довольна? Очень. <свят> Дальше такой проход. Красотища. Сейчас сышку помню. Боже, как красота. А тут, видать, кого-то кормят людей, которые очень устали, сеном? сеном. Прикольно. Это всего лишь треть маршрута. Катюх, как вы? Нормально. Так просто для сравнения. Вот Катюха. А вот какой склон. Просто обалдеть. А подъем? А подъем. Вообще подъем капец. Крутяк. И шумит конкретно. Вот, вот, вот. Помахай вот. ручкой. <мелик> <Думаешь>? <suspicious> гарно. Дуже, дуже, дуже гарно. Я так скажу, камера не Ты их ведь Це Все можно с ск калазом заделаться. А вон дыбы. Там все стена, блин, капец. Треба тікати отсюда. Ага. Ехарный. Вот там прикольно. я так скажу, кто захочет забраться на гору Хомяк, это круто. Весь маршрут, это очень круто. Прям капец, как прикольно. Там еще каменю куча. Крутяк. Еще подниматься, конечно, очень высоко. Но мы уже поднялись достаточно. Фу. Там еще выше. Но мы даже выше этой горы поднимемся однозначно. Тихо. Зая, ты чё? Катюх, посмотри на меня. Я тут поднялся. Катя оттуда где-то идет. Не знаю, еще не видно. Так, залишились останні метри. Майже 4 години позаду. Катюха, как дела? Все. Бетарилоу. Понятно. Ну еще трошечки давай. Ну це краще подорож, так, <ріст> <ріст> Норм, Норм? Вже легше. Тут є легенки припочинок на горі, звідти ми прийшли. А туда еще листы. А вот это, это уже крайние метры. Но подъемчик тут нормальный. Подъем. Все. Не идти еще нормально.

Спуск. Дали. И такой же не меньше тяжелый подъем. Вот такая красотень. Мы еще не наверху. Но уже капец красиво. Катя, вот скажи свои эмоции просто на будущее. Ну подъем тут жесть просто. Я не хочу найти сказал, что не Нихера не легко. А он смотри, там даже люди шастают. Обалдеть. Хрен знает где. Катя взяла все сил. Давай, зайчик. Ой, блин, чуть-чуть. Говорили минут 7 отсюда. Блин, просто неимоверно. Да ладно.

Вот оно на горе. Карпатська джерельна з чистих гір Карпат. Смачна? Да. Холодна. Дуже, дуже смачна і холодна. Льодяна просто. Натуральна. Ще раз вітаю. Ну, це наш кінець маршруту, ага. да, Катюх? Сил немає, мочі немає. Вон та лісниця, яку я знімав спочатку. І це підйом, який був з самого початку. Сил немає, їдемо до додому відпочивати. Фу. Ну це було круто. Це е, кошти цього, треба сюди йти. Фух, добре.